А я собачка. Ай. Но кусь был больный. Нельзя кусать меня. Погнали дальше. Мои рыбки. Там еще должны быть вот под вот этой корягой несколько рыбок. Но вроде там их нет. Вон, там вроде кто-то проплыл. Они такие, как вот прям цветом, как коряга. Ну что ж, вот, как я говорил, одна из них под прошлым видеороликом. Это, мне кажется, не видеороликом, а под прошлым видео она была где-то вот здесь, вот здесь. Ты что, вообще уже? Прямо на камеру идет. Вот, вот она там в коряге спряталась. Вот. Вот там в коряге она спряталась. А эти своими глазами смотрят. И врезаются в стекло. А колесанки называется.